переплавила, переломала и отпустила. И пусть ты, как там поется в песне, не стал судьбой. Я сегодня взглянула на небо и ощутила беспричинное счастье, не связанное с тобой. Не как следствие, не как удачу или подарок, это счастье как выбор, свобода и торжество. Первобытное счастье без примесей и добавок в чистом виде, счастье без ГМО. Это счастье не знает просуды, долги, рассрочки. Оно где-то вне поражений и вне побед. Почему же я раньше о нем не строчки? Почему я писала о счастье, как о тебе? Если счастье как небо, как море, цветы, птицы, как умение слушать, исследовать, осязать, как возможность принять решение, ошибиться, стать мудрее, невозможность вернуть назад. Вне взаимности, невзаимности, лжи и страсти. Мое личное счастье, не связанное ни с кем. Как по мне, это самый надежный источник счастья. Ведь оно навсегда у меня в руке.